далеко. Днем. Вчера тут ездил ночью, катался, искал место, он какой-то помойки нашел. Хотя там нормально. Там вот город Ейск. Сейчас, наверное, надо обратно возвращаться. Что в ту сторону дороги нету. Ну как есть, но она там дальше круглями идет. Что не хочется уже на этом море быть, на Азовском. Везде такие горы. Нигде не спуститься нормально вниз. Вот. Как-то так. Еще с пресной водой тут немного туго. Везде нет никаких источников водоемов пресной воды. А где есть, там они закрыты. Хер подберешься к ним. Да, кстати, вчера колесо я починил, но сегодня оно опять пустое. Спустило полностью. Что-то я не ожидал этого. Гребаные колючки эти. Все колеса протыкаются в них. Придется делать, потому что уезжать только. Солнце выйдет, жара будет. Ладно, будем менять. Короче, история опять. Только все упаковал, запечатал, собрался. Знаете, блин, что-то заднее колесо, херакнуло полностью, опять спустило. Только что смотрел нормально. Что случилось? Без понятия, сейчас надо разбирать. Хорошо, думал, что до моря доеду, в море посижу. И тут-то было. Ладно, буду делать, собирать. Вот, а все вот из-за таких вот маленьких какашек. Они вот в колесо втыкаются вот, и все. Сразу дальше никуда не едешь. Да, а самое плохое — это заднему колесе снимать. Заднее колесо снимать, здесь зацепи. Я только смазал, сейчас опять здесь буду мазуть. Что хоть перчатки есть. Как бы туда же идти особо не помыться, до моря не спуститься, гора. Короче. В общем, заклеился, на задней было аж 2 прокола. Это всего за один день 3 прокола получил. Офигеть просто. Вон южные города. Ну, нужно ездить только по дорогам, по асфальту. Берега такие, что никуда не поворот ни налево, ни направо. Просто прямо. Уже почти доехал. Еще плюс боковой ветер был. Сейчас стих немножко. Стало более-менее. Так вообще капец. Так что так вот еще и Ейск меня не отпускал, все, кто колеса, то еще что-то и так далее. Ладно, поехали дальше, надо уже спать ложиться где-то. Короче, ничего не видно. Ну, на улице штормит. Еще мыши атакуют. Лежим, пытаемся заснуть под шум скряпания мышей. Всем доброе утро. Сегодня, наверное, придется жить в палатке. Потому что против такого ветра ехать, это вообще будет ад. Да, ситуация. Батареи все сели. Если, конечно, запасной телефон. Вот так все, пауэрбанк все село, солнца нету, заряжать нечего. Ехать против ветра. Никакой ЖД станции тут что-то я не нашел. Придется пилить сейчас против ветра. Не знаю, километров 20-30, наверное, против ветра, а потом поворачивать направо, на боковой. Либо назад по ветру, но назад там ехать некуда. Там тоже ничего нет, придется вперед ехать против ветра. Вон туда, как раз против ветра дорога идет вся. Вот как-то так. Будем, как говорится, посмотреть. Да, еще ко всему же пошел дождь. Не знаю, как дальше ехать, пережидать. Погоду не посмотреть, надо второй телефон доставать. Надо все равно как-то хоть немного отсюда уехать. То есть постоянно такой ветер будет, и отсюда никогда не уеду. В общем-то, было решено ехать. Хоть небольшой дождик. Что же делать? Ехать сейчас доеду до Новокаменской.
либо идти на электричку, если успеешь 6 часов до Краснодара, либо уж поеду до Краснодара. Ну, не само доеду, конечно, там где получится. Так что так, вот сейчас собираю палатку, закручиваю и выезжаю. Короче, дело дрянь. Дождь не прекращается. Все идет и идет. Что закутаться, ехать еще километров 30-40. И скорее всего до станции, если я доеду, успею на электричку, то сяду до Краснодара. Я успею. Если нет, то надо уже. Наконец-то я проехал эти несчастные 40 километров. Вон табличка. В общем, стою на станции, еду в Краснодар. И все. Станция Албаши. Катаюсь по Краснодару. Ищу где перекусить, что. Завтра выезжать. Так что так вот. Снимать нечего. Вчера дождь целый день был, просидел. Сегодня тоже. Только сейчас вечером выехал. Тебя скучаю, я тебя письма не получаю. В общем, пока спокойно, решил записать кусочек. Выезжаю с Краснодара в сторону Туапсе. В общем, провел в Краснодаре 3 ночи, отдохнул. Вчера по велике катался. До этого был дождь. Вчера дождь был, если пробежал в Остале. Так что так, все, выезжаю с Краснодара, потом, может, что-нибудь запишу еще. Если что будет интересно, сейчас с Краснодара надо еще выехать сначала. Когда едешь на велосипеде. В общем, рассказываю. Я ехал и оказался на автомагистрали. Сейчас съезжаю с автомагистрали в поселок, там поеду горячим ключам уже местными дорогами. Как-то так. Потому что объездной дороги я не знаю, как объехать автомагистраль. Поэтому пришлось ехать по ней. Вот ехал по такой дороге. Друг Б75, горячий ключ 16. Сейчас поеду по объездной, посмотрим сколько до него. В общем, вон горы спереди. Сейчас там начнутся подъемы, спуски. А там туча слева. Поэтому не знаю, будет дождь, не будет. Как-то так, едем дальше.